Слайм! Всем привет! Сегодня на нашем канале мы будем открывать набор слайма. Вот у нас есть такой набор. Здесь 16 разных слаймов. Да, давай я расскажу, что здесь еще есть. Здесь есть еще разные бусинки и такие какие-то шарики, наверное, для того, чтобы украшать слайм и делать свой слайм. Очень интересно, я думаю. Ну что, приступим? Хорошо, открываем. Так, ну что, вот мы достали все слаймы. Помимо слаймов здесь еще есть какие-то игрушки. Тоже можно смешать всякие блестки, бусинки и так далее. Давай, Полиночка, открывай слайм. И мы будем все слаймы смешивать. Давай. Сначала все смешаем, а потом посыпем уже блестками. Да, будем сейчас все открывать, все подряд. Вот так. Открывай зеленый. Вот есть некоторые такие яркие цвета неоновые. Мне кажется, они бы светились, если снимать в ультрафиолете. Так. Давай клади его туда же, ко всем этим. Вот такой зелененький. Ничего себе. Давай следующий открывать. Вот, очень красивый цвет.
Пока, ребята! Если вам понравился наш слайм, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Пока!